Могу комментировать. Этот ресторан на протяжении как минимум двух лет последних постоянно набирает в штат себе людей, сотрудников, в частности поваров. В первую очередь поваров. А набирает, набирает они для того, чтобы заменить тех поваров, которых, которые не заплатили зарплату, которые уволились. Так вот я хочу предостеречь людей, соискателей. Которые вот, вляпаются сюда, в этот ресторан, точно так же, как я это сделал когда-то, год назад. И точно так же уйдут отсюда, хлопнут дверями, не получив свою зарплату. Я хочу предостеречь этих людей от той ошибки, которую совершил я. И, собственно говоря, повара здесь, в этой организации, находятся в подвальном помещении. И то, что происходит здесь вокруг, снаружи, они не знают. Они этого просто не знают. Поэтому я хочу и до них тоже донести эту информацию. Когда они будут подходить к своему рабочему месту, к своему любимому пока еще ресторану, это ненадолго любимое, это буквально на пару месяцев. Условия ресторана таковы, что зарплата выплачивается в конце следующего месяца. То есть человек фактически практически два месяца работает без зарплаты. И только потом он понимает, что его кинули. Вот так. Вот он из метро будет идти в и увидит приветственное сообщение бывшего своего коллеги, бывшего